что, выдергивай прицеп, наверное, вперед, езжай. Мы приподнимем. Так, сейчас мы там Ой, мы приподнимем. Приподнимем. Вперед, вперед, просто проезжай. Сейчас, давай. А что такая тяжелая? Стоп, стоп, стоп. Блять! Все, дальше не надо, дальше говно коровье. Мою новую лодку. Да, Коровье говно. да. Я в него тоже влетел, прекрасно. Ну что, какая лепёха? Ну что, да пусть стоит здесь, что мы сейчас будем болтаться у воды. А Или... Сейчас надо... Не, давайте, давайте скинем, чтобы у вас что-то было в воде. Конечно. А то он спускаешь, ничего не будет водить. А потом по красной фото, кто плывет, а мы будем бежать по берегу орать. А что мне так тяжело-то?